Друзья, ну вы помните бушную клапанную крышку на Lexus, который мы приобрели, который был очень грязный, да? Вот. Ну, клапанную крышку мы, конечно, оттерли. Я вам сейчас покажу. Вот до такого состояния. То есть это практически новое состояние. Поменяли вот эти вот колечки уплотнительные. Вот они стоят новенькие. Прям вот смотрите, такие новенькие стоят колечки. Вот. Ну и осталось нам только все это дело поставить на этот прекрасный автомобиль, который, к счастью, никогда не ломается. Ждем вас в техцентре Ковш на ВДНХ. Приезжайте, ремонтируем ваш автомобиль, и вы останетесь довольны. Ждем вас.